Итак, ребят, что приготовить вместо шашлыка? Сейчас я вам расскажу. Раскаливаем масло, после чего закидываем туда мясо. На большом огне все это поджариваем хорошенечко. Перемешиваем, запечатываем полностью мясо. Хорошенько его жарим. Не жалеем его. Не боимся, что оно сгорит. Прям хуятим от души. Как только у нас хорошенько поджарилось мясо, мы закидываем лук. И обязательно мешаем, все это мешаем. У нас в конечном итоге лук полностью растворится. Все, дальше. Как только мы видим, что лук немножечко подустал, что мы делаем дальше? Засыпаем ингредиенты. Баклажаны, короче, засыпаем. Засыпаем баклажанчики. Далее прилетаем в Италию. Берем морковь и помидор. Тоже туда. Перец. И для густоты можно добавить вначале одну картошку. Okay. Все высыпаем одновременно. Кроме картошки. Картошечку потом в конце. А мы тем временем добавим сюда немного водички. И все это на большом огне. Эту замечательную массу мы заливаем водичкой, но не переусердствуем. Хотя она выкипит, ничего страшного, если вы добавите чуть больше. Далее мы закрываем крышечкой. И почти что забываем это на час примерно. Просто проверяем воду периодически, добавляем ее и следим, естественно, за огнем. Так, прошло 40 минут, у нас тут немножечко все покипело, потомилось. Закидываем картофанчики. Ну и теперь ждем, пока они приготовятся. Ну и можно сказать, хашлама готова. Знатоки, пожалуйста, меня не ругайте. Вы скажете, что это не хашлама. Вот она хашлама, ребята, вот она. Не выебывайтесь, пожалуйста. Так, приятного аппетита. Смотрите, какая красота получилась. Бульон густоватый за счет того, что мы вначале положили одну картофелину. Вот, и аромат просто непередаваемый. Даже несмотря на то, что мы не положили душистый горошек. Приятного аппетита, друзья.